это вечеринка в общем такая приличная там много таких красивых мужчин женщины ходят один друг такой рассказывает своим друзьям коллегам там говорит вы знаете господа а я я женился он, да. у меня очень красивая очень такая интересная жена она просто восхитительно выглядит она просто я вам сказал бы она шедевр шедевр внешность шедевральная такая хопа заходит жена такая «Какая страшная короче нос кривой короче зубы торчат Волосы такие ва, некрасивые, они все такие. Фу. Он говорит, вам что, не нравится Пикассо? Приходить жінка офіцера до генерала, каже, ви знаєте, я хочу вас дуже попросити, повпливайте на мого чоловіка, зраджую мені. Каже, ну а як? Звідки ви знаєте? Та є докази, витягують такі червоні трусики. І тут починається тривога. Е, генерал так бере ті трусики, кидає в кишені каже, я розберусь, я розберусь. Ну, проходить три дні, він забув за ті ж трусики. Тут в нього вдома обід. І дружина до нього каже: коханий, я там хочу придбати нам то-то, то-то, то-то нам додому тобто він каже: "Там зарплата в кишені, йди візьми". Вона прибігає, э, руку в кишеню, хоп, гроші, хоп, трусики, прибігає так до нього каже: "Ха, от ти шалун, Де ти взяв мої трусики? А я їх вже три дні шукаю". Значить, жена купила нове платье, муж не обращает на неї уваги серед дому, в інтернеті і навіть не підняв е-е, э, голоза. Она надела это новое платье, і вертится перед зеркалом, і так, і сяк, і так, і сяк не выдерживает, и поврачилась к мужу, говорит: "Ну скажи, ну как я тебе?" Говорит, немного надоело, но вообще нормально. Галя, вот как ты живешь еще с мужем? Он же у тебя моряк дальнего плавания, его весь год нет, потом на неделю приезжает, опять уплывает. Как это ты все выдерживаешь? Слушай, неделю до да заслова. Сыну сказано прийти домой в 11 вечера. Он, ну, естественно, приходит в дискотеки в 2 часа ночи. Но перед этим, как бы, петли промазал, там маслечком все половиться, чтобы не скрипели, все там силикончиком прошелся, чтобы, чтобы зайти незаметно, все тихо. Нет? Значит, ну приходит и открывает, а корень, ничего не скрипит. Он такой раз-раз, все быстренько там, куртку снял, штаны, типа в трусах из туалета идет, если что, такой раз, через комнату, бух, свет включается в зале, родители стоят. Явно недобрая. И папа говорит, тебе во сколько сказано было прийти домой? В 11. Сейчас сколько? Два часа ночи. Значит, марш в детскую. Значит, в детской сидишь два месяца под домашним арестом. Понятно тебе? Все, быстро пошел в детскую. Ну, пацан голову опускает, такой идет, думает, блин, что, ну что это такое? доходит до детской, то у него башню срывает, он разворачивается, говорит, родители, а что такое вообще? А что вообще происходит? Мне в конце концов 17 лет, я хочу пить пиво, запивать его водкой, полировать шампанским, гулять с девчонками до утра, ходить на дискотеки, ходить, встречать рассвет. Все, я ухожу, и не вздумайте меня останавливать. Я уже, вот не вздумайте останавливать. И такой борзый идет к выходу, значит, и папа говорит, сыночек, постой, он говорит, папа, я спросил, не останавливать. Я с тобой. Ты представляешь, смотрю, Чемпионат Европы по футболу, а тут жена мне кричит с кухни, иди посуду помой. А я так по-мужски, чтобы она знала, кто хозяин в доме, так громко, так, чтобы она... Иду! По поводу цирка, значит, есть замечательная притча, как приходят после эстрадно-циркового училища два молодых клоуна устраиваются в цирк и... Директор цирка зовет старого клона, дядю Петю, и говорит, дядя Петя, пойди посмотри, на что они вообще способны, могут они, не могут. Дядя Петя посмотрел на манеже и говорит, ну что, ребята, ну все нормально, да, конечно. Можете работать в цирке, какие дела. Знаете, только одно замечание. Ну вот скажи, вот, Коля, ну зачем ты в конце репризы дал Васе ногой под зад? Ну, ребята, я вас прошу, больше этого никогда не делайте. Потому что для цирка это слишком тонко. Слышь, братан, вчера проходил мимо цирка. Меня так клоуны отметили Шу, серьезно? Не, блин, с шуточками. Вот я же вспомнил, это наш любимый анекдот с дядей, дядей Жорой. Мы обычно там любим рассказывать. Значит, объявление в цирке, ты про цирк вспомнила? Объявление в цирке, значит, э Значит, уважаемые женщины, только сегодня, только у нас вечером Иван Иванович Петров удовлетворит 500 женщин на арене цирка. Ну, здесь город в шоке, набивается полный цирк. Выходит Иван Иванович в каком-то сереньком пиджачочке, таком, значит, в брючках, он аккуратненько это все снимает себя, на табуреточку вешает, брючки снял, такой все, значит, все у него аккуратно, носочки, трусики, значит, женщины выстраиваются. Ну и начинается вся эта история. Ну, одна, вторая, третья, четвертая, пятая, значит, на 380 опа, посечка происходит. Ну, выбегает администратор и говорит, Иван Иванович, ну что же вы делаете? Вы же, мне, вы же мне шоу срываете. Я не знаю, но сегодня же на репетиции все хорошо было.